кажется, Иван, боль выглядит не то, что было написано, она выглядит вот так вот. Элемент веселья. Вот здесь вот было оторвано, как бы где был бугор убрали, что здесь выровняли, здесь подровняли. Вот так это все выглядит на данный момент. Это все надо вычищать, пескоструить 100%, потому что здесь все в коррозии. Вот как-то так. Вот так, мне кажется, выглядит боль на данный момент.